Добрый день, дорогие друзья! Мы рады приветствовать вас на втором этапе зонального фестиваля творчества людей с ограниченными возможностями. Людей очень сильных и очень мужественных, которые, несмотря на трудности, радуются каждой минуте жизни. Здравствуйте, дорогие друзья! Я очень рада приветствовать вас, участников зонального фестиваля «Солнечный ветер» художественного и декоративно-прикладного творчества людей с инвалидностью. Сегодня мы имеем возможность показать не только себя и продемонстрировать свои возможности, но и посмотреть на своих друзей, которые прибыли к нам из 5 городских округов и районов, и порадоваться их успехам. И я желаю вам всем выступить достойно и успешно. И самое главное, желаю вам всем крепкого здоровья. Добрый день, уважаемые участники. Добрый день, уважаемые организаторы, гости, группы поддержки. Все, кто сегодня присутствует здесь, в этом прекрасном зале. Мне приятно приветствовать вас всех здесь, на территории Ипатовского городского округа, на нашей гостеприимной Ипатовской земле. Я хочу пожелать всем участникам, конечно, прежде всего успехов, новых творческих успехов. Уважаемая Нина Николаевна, я уверен, что благодаря ее энтузиазму и напорству она объединила город Ипатово, Ипатовский округ, с многих районов, людей, которые, конечно, сегодня нуждаются как никто в помощи. Спасибо вам, благодарю вас за жизнерадостность. И мне хотелось бы, чтобы вот эта радость, она от вас излучалась и переходила на просто людей, даже на меня. Вот так это нужно, чтобы заразили вы своим жизнерадостностью своей, заразили, и каждый человек сегодня в Ипатово и в Ипатовском округе, он брал с вас пример. Спасибо вам большое, низкий вам поклон. Спасибо. Уважаемые товарищи, наша Ставропольская краевая организация инвалидов в этом году будет 7 июня отмечать юбилей. Нам будет 30 лет со дня образования нашей Ставропольской краевой организации инвалидов. Я желаю, чтобы всем вам было хорошо здесь, чтобы в вашей семье было благополучие, чтобы вы забыли о своих недугах, и чтобы вам было от этого положительные эмоции получены, и чтобы вы уехали отсюда полны приятных впечатлений. Всего вам хорошего, товарищи! Нам сила духа помогает жить, превозмогая трудности и боли. Мы не привыкли плакаться от вины, в борьбе мы загоняем свою волю. Мы понимаем, это благо жизни, и каждый день для нас подарок. Пускай она стремительно бежит,
но мы не тратим ни минуты даром. И пусть у нас нелегкая судьба, мы не привыкли жаловаться, нет. Достойны мы, как все, любви, тепла, добра, достойны каждый день встречать рассвет. Ну я дальнобойщик. О, батенька, вы влипли. Тут медицина бессильна. Что, совсем? Конечно. Давайте-ка я лучше вас послушаю. Доктор, прямо здесь, что ли? А что вы предпочитаете в коридоре? Давайте, я вас послушаю. Ну хорошо, слушайте. Миллион, миллион, миллион алых роз. О, Господи, Миллион, стоп! алых роз. Ах, не я! Ну вы же хотели меня послушать. Меня интересует... Вот что, я не поняла. Не все дома, что ли? Нет, все. У меня только теща уехала на 2 дня. Куда? В Саратов. Да? Ну так и запишем. Не все дома. На чистом листе невинного снега следами написаны строки сонета. Твоими шагами исполнены ноты. И все-таки кто ты? И все-таки кто ты? Спасибо. Спасибо. Цветет земля родная, посмотри на эту на красу, о любви в твоих глазах читая, ландыши тебе я принесу. Ты возьмешь цветочек белоснежный, улыбнешься, тихо говоря, просто чудо, а какая нежность, и добавишь, радость ты моя. Маленький букет очарования, сколько в нем заботы и тепла. Пусть между нами будет понимание, как весну души его ждала.
всех живых и небожителей. Час, когда станет холодать, и души свечами согрей. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас. Сердце стонет, и мечется мать. Сын из дома ушел воевать. Он сказал на пороге: прости. Да прибавил еще: не грусти. Так когда-то в Афган уходил в спецотряд ее муж Михаил. Он сказал на пороге: прости. Да прибавил еще: не грусти. Но уж видно, такая судьба, не увидится им никогда. У оградки стоит одинокая мать. Кто виновен? Кого осуждать? Две могилы, отец да сынок, на двоих поминальный венок. Да кладбищенский воздух сырой, по-осеннему веет тоской. Сердце стонет, и мечется мать. С кем ей горе свое горевать? Поскорей наступил бы рассвет. Только нужен он ей или нет? Спасибо. Золотое и пальмой, было небо надо мною цвета посредой, а потом из этой сказки я ушла домой, и теперь костер цветастый мой. Тайна, здоровая Аня, на полосты тайна. Встречается Аня, как в коней судьба, моя любимая к тебе кричу. А я живу красиво, я себя хочу. Сегодня кибернетика повсюду. Вчерашняя фантастика – пустяк. А в будущем какое будет чудо? Конечно, точно утверждать не буду, но в будущем, наверное, будет так. Исчезли все болезни человека, а значит и лекарства ни к чему. А для духовных радостей ему открыт особый магазин аптека. Какая б ни была у вас потребность, он в тот же миг откликнуться готов. Скажите, есть у вас сегодня нежность? Да, с добавлением самых теплых слов. А мне бы счастья, бьющего ключом. Какого вам? На месяц? На года? Нет, мне бы хотелось счастья навсегда. Такого нет, но через месяц ждем. Она
любить и ненавидеть, работой наслаждаться до конца, и звезды видеть, и травинки видеть, и слышать писк голодного птенца. Жизнь, чтобы жить, и петь, и веселиться, и плакать, чтобы слез не удержать. Когда над нами пролетают птицы, и осень осыпается опять. Жизнь, чтобы жить, встречаться, расставаться. Вагонная захлопнет плотно дверь. Но надо жить, хоть нам давно не 20, и сердце все в зарубках от потерь. И пусть теперь ты далеко-далеко, но неизменно держит связь сердца. Жизнь, чтобы жить, не умирать до срока, жить до конца, до самого конца. Напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс. Для вручения дипломов лауреатов зонального фестиваля и памятных сувениров просим подняться на сцену.
Разрешите мне поблагодарить Ипатовский район за то, что он нас принял так гостеприимно, и вручить председателям общества инвалидов всех наших районов или городских округов нескромные подарки, чтобы они помнили всех инвалидов, которые здесь присутствуют, и приглашали постоянно к себе в гости. А сейчас я хочу сказать, еще раз выразить благодарность всем тем, которые принимали участие, те, которые смотрели нас здесь, зрители, те, которые помогали Нелле Николаевне в проведении сегодняшнего мероприятия. Bye.